Занимаюсь уже 4 года. 4 года. Зачем пришла в Беларусь? Ну, меня одноклассники привели тут это, как посмотреть на животных, но оказалось, что тут можно это, по записи начать заниматься. Вот это гениально сейчас было. Успокоиться немного. Не очень хорошо. Точно так не делай. Вот. Oh my gosh. Батя, нормально? Нормально все? Нормально, говорю, все? Рыбачишь? Давай, рыбачь. Клюет хоть? Ага. Маленький мальчик сок с трубочки пьет. Да.